Калинка под стук колес поездов. Акустику Челябинского вокзала оценил оркестр из Екатеринбурга. Известные мелодии для пассажиров сыграли 18 музыкантов на трубах, валторнах и флейтах. Ритм задавали два барабанщика. Уралбенд, кстати, часто выступает на вокзалах. Давали концерты в Екатеринбурге и Тюмени. Челябинский комплекс музыкантам особенно понравился. Поразило сразу, это вот самое место для каждого музыканта. Это фантастика, просто совершенно, понимаете, обычно 1-2, тут где-то 6 отзвуков. Великолепная совершенно акустика. Даже скорее она уникальная, церковная акустика. Вот такой обычный эффект и используют в храмах. Музыканты устроили настоящее шоу. Во время игры на флейте и валторнах они еще и танцевали. Стоит напомнить, что на Челябинском вокзале часто дают концерты. Вокалисты записывают видео для социальных сетей. В этом году рок-группа здесь же сняла клип.